Я Рябченко, Дмитрий, представитель общественности. Зачем я здесь? Во-первых, мы, николаевцы, все собрались и вышли. Почему мы здесь? Из-за беспредела местной власти, банды, которая возглавила всю коррупцию у нас в Николаеве и управляла и руководила. Уже дошло до крайней точки, поэтому и появились мы здесь. Против началь... ну, начальников полиции, начальника прокуратуры, против начальницы а облздрава, которая до сих пор работает, начальника социальной защиты и непосредственно против губернатора, который все это покрывал. Ну, сейчас, как бы, нам уже говорят, что частично наши требования выполнены, все, чего вы здесь стоите. Но наша главная идея – мы хотим, чтобы громада сама выбирала себе чиновников. Идея очень хорошая, но пойдет ли на это власть – вот вопрос. Мы хотим коллегиально вместе с профильными специалистами из министерства начальника полиции, если такое возможно, и даже губернатора. Ссылаясь на закон правослужбы, который недавно вышел, ну, вот как основная наша идея, что мы хотим. Потому что нам жить в этом городе, нам здесь лечиться, нам здесь вызывать полицию, мы хотим, чтобы были нормальные люди, а не упырить. Сделает ли это власть? такой вопрос.